Всем добрый вечер. Хочу поздравить Таню, Стаса, Наталью с замечательным концертом. Прочитаю 3 стихотворения. Играет ветер ре минор, и в ритме осени спасенья сегодня ищет старый бор, тревожный в этот день осенний. Скажи мне, сколько тысяч лет земля вращается неспешно, оставит осень желтый след в сердцах и праведных, и грешных, коснется и твоей души, задев расстроенные струны. О, лес осенний, не спеши прочесть начертанные руны. В тумане скрылся косогор, мне что-то вспомнился Есенин. Играет ветер ре минор и подпевает лес осенний. Тут была песня Наутилус Помпилиуса, и вот стихотворение тоже в какой-то степени навеянное этой группой. Эпиграф будет: «Правда на свете одна, это сказал фараон, он был очень умен, и за это его называли Тутанхамон». Пусть не слышны шаги Тутанхамона, когда над Нилом полная луна, а люди не страшатся фараона. Но правда, это факт, всегда одна. Песок в пустыне поднимает ветер, а сфинкс угрюм и также молчалив. И фараон сегодня не в ответе за царство, превратившееся в миф. Когда-то жрец здесь восхвалял Амона, а ныне пирамиды как мираж, и не слышны шаги Тутанхамона, и только сфинкс лежит, безмолвный страж. Стихотворение из недавних, оно напечатано в альманахе «Москва поэтическая». Забытая эпоха барокко, не в честь, а теперь классицизм. Под ритмы тяжелого рока мы множим количество схизм. Смешались игральные карты, разложены карты Таро, и лезут на трон Бонапарты, и ставит Марат на зеро. Несутся стремительно кони, дороги не видно в пыли. От этой безумной погони уйти не смогли короли. Но нам на руинах столетий поет одинокий аэт о людях, исчезнувших в лете, о лаврах минувших побед. И последнее прочитаю. Вчера был праздник, тройной праздник был. Рождество Пресвятой Богородицы, потом день Куликовской битвы и день образования русского государства. Потому что считается, что именно в этот день Рюрик пришел 8 сентября в Новгород. И про Куликовскую битву у меня нет стихотворений, но есть стихотворение про стояние на Угре, которое через 100 лет ровно после Куликовской битвы было. Угра, ноябрь, ожидание битвы, князь Иоанн задумчив и суров, в тиши ночной возносятся молитвы. О, Матерь Божья, дай нам свой покров. 100 лет назад на Куликовом поле была разбита грозная орда, то был лишь шаг к спасению от неволи. Но пробил час, теперь или никогда, и воин русский, крепко меч сжимая, готов к сражению, зябко в ноябре. Но взор горит, наследники Мамая отпор получат ныне на Угре. Да, не забылся подвиг Калаврата, и не напрасно бился пересвет. Сегодня брат сражается за брата, забыв вражду и споры прежних лет. И дрогнул враг, не состоялась битва, но радостно звонят колокола, ликует князь, услышаны молитвы, и Русь навек свободу обрела. Спасибо.